Get ready. 3, 2, 1. Show no mercy. Вообще меня бесит. Я как открою, так мне плохо. Ну, короче, если делать здесь ремонт, вот этот шкаф, он неподвигаемый вообще. Я понимаю, нет, если делать ремонт, его подвинуть, что-то сделать, Victory. Prepare to fight. 3, 2, 1. Fight. Prepare to fight. 3, 2, 1. Fight. Что-то скажет тут народу. Victory. Prepare to fight. 3, 2, 1. Fight. Вообще, некоторые ходят, ежеминутно, это туда же балкон, я имею в виду. Ну, по мне, у себя дома как-то на балконе. Если бы они вот здесь бы делали в зале, это который кино потолок делал. Он там закрылся, окна, правда, себе настежь открыл, там забылся. Что-нибудь надо, позовет, спросит, что, как там, здесь какой-то. Ну, хорошо, как Можно как-нибудь? Конечно. А ты у меня спрашивала, хозяйка как делать? Как можно ближе как-нибудь. Вот как батарея заканчивается, сразу ставь картину. Сделал мне. Ну так вот здесь. Километр, блядь, от окна. Ну, наш хозяин. Можно тоже вот эти вот, чтобы вот эти вот соединились вот с этой. Со стеной, да. Эти вот концы, Конечно. вот здесь вот чтобы были. Да. Это представь, 10 сантиметров. Это вообще дебилизм. Понятно. Еще даже надо вот здесь вот отпилить, чтобы оно прямо аж прям там было. Пило себе кто-то. Еще, аж 10 сантиметров. Вот это черненькое начеркивание. Пишем мне. Вот это черненькое начеркивание. Ну, ладно. Даже не было, ничего не чувствуется.
Вот, вчера тут вот все валяется, инструмент. Я говорю, ну тебе уже не нужна болгарка, неси ее в гараж. Тебе уже как не надо уберись просто. Все перебрала, половину самого выкинула. Эти инструменты все в гараже. Ладно, хай, нормальные мужики. Ну, у кого-то лучше, что ли? Там холодный, наверное. Такой прохладный. Где еще тут вдруг все бывает. Шло. Надо это убрать. Да, такие. А что, за вами машина ехала? Почему мы в машине сзади?